Ассаламу алейкум, Мягкой. Ассаламу алейкум, Кегинах. Я хотел бы обратиться к ингушской молодежи. Я хотел бы зачитать вам закон о реабилитации репрессированных народов. На мой взгляд, каждый из вас должен знать этот закон наизусть. Итак, что обозначает закон о реабилитации репрессированных народов? Реабилитация репрессированных народов означает признание осуществления их права на восстановление территориальной целостности, существовавшего до антиконституционной политики, насильственного перекраивания границ, на восстановление национально-государственных образований, сложившихся до упразднения, а также на возмещение ущерба, причиненного государству. Теперь я хотел бы вам зачитать статью 11 Конституции Ингушской Республики. Ее надо знать необходимо. Конституция Республики Ингушетия, статья 11. Возвращение политическими средствами незаконно отторгнутой у Ингушетии территории и сохранение территориальной целостности Республики Ингушетия. Важнейшая задача государства. Совершенно верно. Это важнейшая задача ингушского государства, Ингушской Республики. Каждый из нас должен знать эту статью наизусть. Это статья на восстановление исторической справедливости, на возвращение исконно ингушских территорий, на возвращение того, что принадлежало нашим предкам. Мы должны знать и мы должны отстаивать интересы нашей нации. Эта статья вызывает огромное возмущение у осетинского руководства. Они считают, что эта статья угрожает национальной безопасности Осетии. Эта статья для нас обозначает восстановление исторической справедливости, которую необходимо восстановить. Восстановить конституционными методами, не насильственными, а конституционными методами. А теперь я обращаюсь к тебе, Ингуш. Да, именно к тебе, который сейчас смотрит на меня. Я хотел бы, чтобы ты знал именно вот это вот. То, что я тебе сейчас прочту. Смотри, Ингуш. Площадь Республики Ингушетия равна 3600 квадратных километров. Площадь пригородного района равна 1460 квадратных километров. Треть твоей территории, треть твоей родины тебе не принадлежит. Запомни об этом. Треть твоей родины тебе не принадлежит. Поэтому я обращаюсь к тебе, Ингуш, чтобы ты знал и запомнил статью 11 Конституции Ингушской Республики. Треть твоей территории, треть твоей исторической территории, которая принадлежала твоим великим предкам, тебе не принадлежит. Наша первостепенная задача — восстановление исторической справедливости и территориальных границ Республики Ингушетия. Ассаламу алейкум, Декянского облы. Дал яту бахубы. Амин.